Как общечеловеческий ответ? Да, сильно. Гретхен, каждый день в этот мир просыпаться, как на войну. Гретхен, ты моя партизанка, я твой дочер Зульдел. Когда страшно, я ночью вижу тебя одну, вот уж 70 лет, родившись 20 назад. Помнишь, как ты падала страшно и нежно на голый снег? Помнишь, как меня держали и говорили: смотри, 70 лет я с тех пор отчаянно слеп. Раз, два, три. Ай, цварь, драй. Пожалуйста, Гретхен, не умирай. Что, февраль? Я кричу и вмерзаю в этот февраль, как в огромные злые глаза паренька, который под танк. Но зачем вы так? Помню женщину на Смоленщине. Страшная, серая, вся как будто из камня, и взгляд будто бы сверлит. Подошла и спокойно так: ну что у вас здесь искали? Что, говорит, съели? Что получили, мол? А, говорит, не получите. Мы, говорит, сильные. Мы, говорит, Россия. Вы зашли побомбить, а мы самые лучшие. Самые лучшие. Даром, что все время сильные. Гретхен, и ладно бы. Да ведь страшно стало. Я же не хотел ни медали, ни тем более пьедестала. Я же вдруг тебя захотел. Ты такая была красивая, так блистала, что я при тебе тень. И целовались запретно, огромно, Господи, одичало, потому что не нужно и даже нельзя начало, потому что война. Гретхен, Гретхен, моя партизанка, снишься давно и жутко. Может быть, шутка. Принцесса сбежала из замка ко мне. Милая, здесь 21 век. Представляешь, и я никогда не бывала на нашей войне. Бабушке даже блокадницы вот позвонить иногда не решусь. Я родилась, и в этом главная жуть. Жуть. Понимаешь, Гретхен, ты есть. Ты здесь. Ибо я про себя-то не знаю, есть или нет. Ай, цвай, драй. Ты так страшно и нежно падаешь. Я держусь. Я держусь за тебя все эти 70 лет. Лихие мои 90-е, отсюда щемяще несносные, солнечные, нетекучие. Любимая пыльная Купчина, почти что уже не помнится ни двор огромнее города, ни старый сосед пропоится с гербом на плече наколотом, лишь лестница долгая-долгая, гостиная полузнакомая, да чувство, что дома я как будто в броню закованная. Придет кто и слышишь: грабили, а то и стреляли, сволочи. А смотришь в окошко солнечное, на нем занавески рябенькие, и мама такая юная, и папа с порогу апреля. Я Леха, еще не Юлия, какая уж там Андреевна. Ни мира еще не видела, ни первых друзей не встретила. Вон куртка висит, дядя Витина. Вон туфли стоят, тетя Светина. И чей-то, видать, день рождения, рослица кругом соседские. Да куклы мои волшебные. Возможно, еще советские.